Здравствуйте, мои хорошие. Ну что, сделаем сегодня такой раскладик. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Да? Давно не делала, давайте сделаем. Что там у вас гремит, что стучит там уже, как говорится, что тут уже на пороге, может быть, какой-то мужчина стоит, да, вот-вот дверь откроет. Вот. Ну что, давайте сделаем. Кому нужны личные расклады, обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Обращайтесь, делаю личные расклады, недорого. Вот. Ну, начнем с вас, в каких вы у меня сейчас энергиях находитесь, да, а потом уже будем смотреть, что там у вас гремит. Что вот-вот случится, что гремит. Так, покажите мне, пожалуйста, кто сегодня пришел на расклад ко мне. Ну, пришла женщина такая по тройке пентаклевая, которая всегда чем-то занята. Возможно, у вас есть какое-то свое любимое дело, какое-то хобби, помимо основной работы, да? На вас даже поглядывают и как-то учатся этому, хотят тоже этим заниматься. Но не каждый может это делать, понимаете? Вот здесь вот скульптор, да, он ваяет, да, что-то, какую-то скульптуру. Ну, сами понимаете, да, что ну не каждый может, да, ваять какие-то скульптуры. Здесь вот какая-то женщина, да, красавица, вот, да, он ее ваяет. Вот и у вас есть какое-то дело, которому не каждому под силу. Так, какая вы у меня еще? Да, вы вот Паш Пентаклевый, благодаря этому имеете деньги, доход какой-то. Не сказать, что прямо огромный по Пажу Пентаклеву, но денежку он вам приносит. Это ваяние, так скажем. Ну, не то, что я имею в виду, что, ну, какое-то хобби у вас есть, да. Ага, шестерка кубковая, семерка кубковая. Сейчас и четверка мечей. Вы благодаря этому забываетесь, да, забываете какое-то свое прошлое, так скажем, может быть, не самое прекрасное свое прошлое забываете, да, и уходите в мир своих иллюзий и фантазий. По ночам вы перед сном ложитесь и о чем-то мечтаете, что, может быть, ваш бизнес когда-то будет уже больше приносить дохода, да, и больше развиваться будет, вот. Любите пофантазировать перед сном. Так, покажите мне женщину, девушку, кто пришел на расклад. Ну, вы тут у меня маг выходите. Маг. Так, сейчас покажу, посмотрим. Угу. Маг в энергиях короля Кубкового. Ну, вы, видимо, мечтаете о каком-то мужчине, о короле Кубковом, либо просто о мужчине, который бы вас любил, да. Вам тяжело почему-то это все вспоминать, какое-то, может быть, прошлое, да, карта звезды, какие-то надежды, не оправдавшиеся, пятерка мечей. В общем, да, вылеты все кубки здесь, в карте звезда, видите? Здесь вылеты кубки, чувства, что-то в прошлом не удалось, да, построить, может быть, какие-то отношения не получились, они гармоничными, да, и пятерка мечей говорит о том, что, ну, не удалось, да. Ну, вот вы тогда и взялись, в общем, как-то вот заниматься своим бизнесом, каким-то хобби, каким-то делом, каким-то. По магу могу сказать, оно у вас разовьется и разовьется очень хорошо, так что не останавливайтесь, не опускайте руки, у вас все для этого есть, вы владеете всеми энергиями, вы можете быть и чувствительны, и поставить речь правильно, хорошо, говорить, да, быть оратором, и энергия вам будет даваться, и доход будет у вас прекраснейший в будущем. Не такой вот маленький по пажу Пентаклю, а по магу хороший такой весомый доход будет, да. Так что не останавливайтесь и не опускайте руки. Так, какая вы у меня еще сегодня? Ну, вы у меня вот она, императрица. Как и маг, вы владеете всеми четырьмя стихиями, и у вас есть все эти четыре стихии. Императрица, женщина, конечно, самодостаточна. У нас на дне колоды какой-то уже король жезловый тут рвется в бой. Уже стоит, гремит уже тут своим жезлом, да? Ну, дело в том, что императрица, женщина, конечно, самодостаточная в первую очередь. У нее уже, возможно, у вас уже есть детки, возможно, вы сейчас можете быть в положении, да, так, потому что здесь женщина в положении, да, императрица. Но она всегда в положении, в принципе, она всегда в каком-то
знаете, не как сказать в положении, что беременна, но всегда какие-то идеи в ней всегда зарождаются, новые, новые, новые идеи. Она очень идейная. А по магу так это вообще, вы само совершенство здесь у меня, понимаете? Императрица маг, представляете? Вы умеете пользоваться всеми своими энергиями, да. И у вас есть уже какая-то империя, за которую вы в ответе. Так, вы сейчас отстаиваете что-то, какая-то конкуренция есть, да. Ну, у вас, да, баланс в этом идет хороший, да. Конкуренцию вы, вот даже в этом деле, если, то она будет, ну, как вам, по шестерке пентаклей балансовый, да, и в конце концов вы придете к четверке жезловой, к стабильности. У вас, ну, уже такой сильной конкуренции не будет, как, допустим, сейчас, да, у вас вот в этом деле хобби. А в будущем прямо будет баланс и стабильность у вас, понятно? Так, да, и удача будет на вашей стороне. Вот, дальше, да, да, и каких-то два источника дохода по двойке пентаклевой. Так, мужчина что тут делает у нас? Мужчина какие-то планы строит на любовь, понятно? Угу. Резко тут решила переобуться в воздухе. Ладно. Вот, если вы себя узнаете, мои хорошие, смотрите дальше. Что же у вас гремит, стучит, на пороге стоит, да? Смотрим дальше. Надеюсь, меня сегодня хорошо слышно, потому что не хотелось бы. Это бывает плохо слышно так. Угу. Ну вот какое-то обучение попажу. Уже гремит обучение. Чему-то будете новому обучаться. Какой-то новой профессии, может быть. Новой работе. Так. Давайте сегодня рубашками опять вверх сделаем. Так, вот сюда уберем немного свечку. Так, гремит. Гремит у вас тут что? Что гремит? Стучит. Что стучит у вас? Что же у вас тут стучит, мои хорошие? На пороге стоит. На пороге стоит. На пороге стоит. Дверь открывает. Дверь открывает. Дверь открывает. Вот так сделаем. И вот сюда посередочке на порог ступает. Что уже вот-вот скоро случится. Да, на порог ступает. Так, на дне колоды у нас опять идет четверка жезлов. Стабильность у вас будет вот этот весь период времени, да. Будет все стабильно. Так, давайте смотреть, что же у вас гремит, мои хорошие. Что гремит у вас? Гремит исполнение какой-то надежды о том, что вы станете самодостаточной, девятка пентаклевая. Вы сейчас что-то немного приопустили руки, не видите шансов. Но шансы есть, видите, 3 кубка. Здесь уже как вылеты, да, шансы. А здесь еще 2 кубка, видите. И шансы есть у вас. По карте звезды, не опускайте руки, верьте, надейтесь, потому что кто мечтает, а мечты имеют тенденцию сбываться, мои хорошие. Так что, пожалуйста, не опускаем руки. Видите, она тут руки кверху тянет, да? И высшие силы будут на вашей стороне, они будут вам помогать. Вся вселенная на вашей стороне, она будет вам помогать. Понятно, мои хорошие, да? И ваши желания исполнятся. Ну, а я смотрю, ваше желание стать вполне самодостаточной, независимой, да, ни от кого женщиной, чтобы у вас не было никаких кнопок, чтобы на вас никто не смог надавить, продавить ваше пространство. Может быть, это хобби, чтобы приносило уже вот такие плоды, да, вот смотрите, как, сколько здесь плодов у вас, да, сколько пентаклей, сколько денег, что вы тут уже как бы можете себе позволить где-то и отдохнуть, куда-то съездить, да, может быть, и к морю. Вот. Вот это у вас гремит, это будет у вас, мои хорошие, ну, в отдаленном будущем. Понятно, что уже у вас стучит. В общем, в отдаленном будущем не опускаем руки никогда и ни за что. И вы будете самодостаточны. Так, стучит у вас здесь, стучит. Связь интернет с каким-то молодым человеком, паж жезлов, да. Но мужчина здесь, он еще как бы не зрел, да, пажик. Но в то же время и он еще как бы мечущийся молодой человек. Вот с ним у вас сейчас идет смс, переписки какие-то, какое-то общение, интернет. Это связь интернет. Видите, меч и вот это все.
связь интернет. Да, разговоры по интернету, много разговоров, да. Угу. Видите, сколько? Это все разговоры, письма, смски, да. В общем, вот с этим молодым человеком у вас какие-то есть, какое-то есть общение. Возможно, молодой человек моложе вас, возможно, ментально моложе, так скажем, ну, как бы не созревший. Бывает и, а, ну, и уже в возрасте, а еще как дитятко себя ведут, да. Вот. Ну, и вот этот вот, он мечется, вот этот вот молодой человек, мужчина, он мечется. В какую же сторону ему рвануть, туда или сюда. Это, можно сказать, вперед это туда, а сюда это, видите, как обратно, как откат назад, да. Да, вот такой мужчина у вас здесь стучит, но, скорее всего, выберет туда, а не сюда, не назад. Потому что раз стучит, значит, все-таки будет стучаться к вам. Так, что вам дверь открывает? Ух ты. Ну, вот здесь паж жезлов, а здесь у нас уже король жезлов, да. Может быть, мужчина подрастет, тут немного возьмется, тут за что-то, за ум. Но дело в том, захочет с вами праздника, он здесь по тройке кубковый, да. Ну, а двойка мечей, говорит, этот мужчина долго закрывался от вас. Долго, ну, как завязаны глаза были, и он не знал, та ли девушка мне нужна или не та. Вот выбор у него был среди девушек. Вот видите, три тут девушки, троечка кубков. И он все выбирал, выбирал, выбирал. Ну вот к вам он на порог ступает. Вот такой мужчина, может быть, уже определился. Давайте спросим, определился он? Сейчас, подождите. Определился или все так с тройкой кубков идешь? Паш пентаклевый. Ну, долго определялся он, долго семерка пентаклевая, шестерка жезлов. Да, определился. Да, определился. Карта Луны. Повисел немного, долго он тут и сел. Да, много работал, тут в работу уходил. Ну, по правосудию определился, что вы ему нужны. Одна единственная, да. Ну, это который какой-то ваш, может быть, бывший, который когда-то уходил, вот будет возвращаться. Да, долги будет возвращать вам в виде энергии, эмоций, денег, любви, там всего чего угодно. По восьмерке кубков идет возврат. Вот такого короля жезлов, понятно? Вот. Так, хорошо. Угу. Это вот у вас уже дверь открывает этот мужчина, понятно? А у вас тут еще какая-то переписка. Может быть, это он же, да, потому что тоже в жезловых энергиях и здесь в жезловых, понимаете? Вот он здесь еще как пажик, не определившийся. Ну, а здесь вроде как уже определился и по правосудию, да, уходит от тройки кубковой, от этих вот треугольных отношений и идет уже по правосудию, по справедливости, все-таки к вам в жизнь уже более ответственно, так скажем. С каким-то решением. Хорошо. Что же это вот так гремит, это стучит, вот это на порог он ступает, да? Так, что же дверь-то открывает вам? Что же дверь-то у вас тут открывается? Дверь. Десятка мечей. Что значит у нас? Сейчас скажу. Ну, тут, во-первых, вам удача идет в вашем вот в этом деле, бизнесе, да, вот в вашем хобби. Колесо фортуны и тройка мечей. А заканчивается что? Десятка мечей, тут, ой, тройка пентаклей. Вот это что заканчивается? Окончание какого-то тяжелого периода у вас идет, понимаете? Да. Вот, десятка мечей, заканчивается какой-то тяжелый период у вас. Вы выходите вот на свою финишную прямую, по колесу фортуны, по тройке пентаклевой, у вас будет и доход стабильный, и все стабильно, да, и вы становитесь уже даже не девяткой пентаклевой, да, вот такой вот, а королева пентаклевая. Ну, а королева пентаклевая это не только самодостаточная, да, женщина, но она еще и жена, потому что, ну, как бы королева пентаклевая обычно это жен показывает. Возможно, будет вот он предлагать вам, да, предлагать вам брак, потому что там по справедливости выходит, по правосудию, мужчина идет с правосудием, что именно будет брак. Понятно, мои хорошие? Вот это уже дверь открывает. Вот. Что же на порог ступает у вас? Что на порог-то ступает? Так,
Какие-то иллюзии у вас уходят. Паш мечей, семерка кубков и девятка мечей. Тоже какое-то завершение каких-то иллюзий. Девятка мечей, покажите, что означает. Боязнь любить. Боязнь любить у вас какой-то страх. Страх перед любовью, понимаете? Да. Вы вроде как выбираете любовь, да? Здесь тоже, потому что вот женщина здесь, смотрите, семерка кубков, вот она ничего не выбирает, да? Ни богатства, ни замки, ничего, ничего. Здесь вот деньги, замок, здесь вот знания, да? Здесь какую-то энергию, да? Звездность, да? Вот это все. Победители, лавровый венок. А вы выбираете именно сердце, да, любовь выбираете, понимаете? Но почему-то вам страшно, очень страшно, что вот вы выбрали любовь, да, туз кубков выходит, и вот эти страхи вас одолевают. А правильно ли я сделала? Ну, давайте спросим, правильно ли вы сделали, что выбрали любовь? Конечно, правильно, двойка кубков. Правильно вы сделали, потому что и мужчина будет вас любить так же, как и вы его, да, вот он выходит здесь как король пентаклевый, и вот тут королева пентаклевая, да. Вы выходите как в пару у меня, понятно? Так что вы правильный выбор сделали, мои хорошие, да. Вы станете очень сильной парой, да. Мужчина будет кушать с ваших рук. И мужчина будет такой прямо ласковый и нежный зверь. Вот, а это вы, такая карта силы, вы будете все для него, да. Прошло много времени, конечно, это все уже. Но в конце концов вы дождетесь своего счастья, да, не зря вы планы строили, не зря вы мечтали об этом. Вы прошли какую-то трансформацию, вы, видать, какие-то партнеры, да, после разбитого сердца у вас тут была трансформация, вы были королевой мечей когда-то, да. Вот сейчас вы у меня такая мудрая стали по верховной жрице, тоже стараетесь держать баланс тут, короче, да. Закрываетесь от дьявола, от зависимых таких отношений и вообще как бы в мире вы в ладу сейчас, да, а дьявол, какие-то зависимости у вас уходят, вы их отпускаете в мир. Может быть зависимость от мужчин, да, от мужчины от этого, да, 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 просто побыв в отшельнике, вы, конечно, много стали мудры очень, да, вот, и после вот периода отшельничества, да, какой у вас был. А, видимо, был длительный период отшельничества. Да, по семерке пентаклей длительный. К вам идет вот семья, десятка пентаклевая, семья, любовь и все прочее, да. Дети тут, ребенок, рождение, возможно, даже. Да, туз жезлов и прорыв идет у вас, да. Ой, у вас энергии будет столько вообще, да. Выбор еще, конечно, вы еще сейчас на выборе выбираете. Выбирайте любовь, поверьте мне. Вы тогда будете победительницей по шестерочке жезлов. Да, это будет ваша победа. Да, идите в новое, обнуляйтесь и не переживайте. У вас там все будет впереди. Понятно? Да. Да. Сейчас скажу. Угу. Причем стабильность идет. Даже если мужчина какой-то из прошлого будет возвращаться, да, но он придет со стабильностью, да, вот этот мужчина. Либо... Ага, либо новый тоже будет, но вы будете еще выбирать. Понятно? Как-то так, да. Рыцарь кубков. Тут будет бороться за вас мужчина очень сильным. Будет много чего предлагать для вас, да, да. Так что... Угу. Выход у вас из тяжелой ситуации, из повешенного, понимаете, из того, когда мы не знали, было вам очень тяжело, что же будет дальше, да. Дальше у вас идет все хорошо, по тройке жезлов, да, вы разрушите все старое, что было между вами, если это бывший, да, и возьмете за руки и вместе пойдете в новую жизнь. Если все-таки это не бывший, то новый партнер идет к вам, да, да, и получение желаемого, получение именно по девятке кубков того, чего вы так долго ждали, по семерочке пентаклей, понятно? У кого-то бывший проиграется, у кого-то именно другой мужчина, новый, как-то так. Ну, будет у вас и пара, и любовь будет, и все прекрасно будет. Не бойтесь идти в любовь, в новое. Вам только в плюс это будет.
Так, на порог это ступаем. Давайте вам еще советик сделаю, да? Посмотрим, какой советик вам. Выходите из зоны комфорта, говорят вам, хватит прятаться, сидеть дома. Дома вас любовь не найдет. Идите, гуляйте где-то, ну, бывайте где-то на людях. Вот так говорится. Так, совет вам еще. Десятка пентаклевая говорит о том, что будет у вас семья. Поверьте, поверьте, просто верьте, да. Причем семья по правосудию, по справедливости, по брак будет, именно брак, да. Какой еще совет? Да, так что успокойтесь, можете помедитировать сейчас. Осталось вам недолго быть в этой зоне комфорта, да, вот в этом подвешенном состоянии, говорят, да. Да, в неизвестности в какой-то. Да, скоро новое начало вас ждет, так что, мои хорошие, готовьтесь, осталось уже недолго, мои хорошие. Потом это все будет такой набирать оборот. Нулевой аркан сначала идет, обнуление, рыцарь жезлов, и потом сразу туз жезлов, представляете? Да, вот. Выход из отшельника у вас идет. Ну, это как совет, это вам все по судьбе, мои хорошие, да. По судьбе. И любовь вам по судьбе. И не бойтесь любить, главное. Выходите из зоны комфорта, говорят вам. Тогда у вас будет и выбор, и все. Карты повторяются, так что я уже не буду. Они уже одно и то же говорят, как бы. Так, что Вселенная вам хочет сказать? Что высшие силы хотят сказать? Ангелы-хранители и предки рода. Так, Вселенная вам хочет сказать. Земное воплощение, как быть человеком. Принимать мир, а не отвергать его. Понятно? Принимайте мир таким, какой он есть. Ну, он несовершенен, потому что мы живем в материальном мире. И принимайте его таким, какой он есть, мои хорошие. Дальше. Так. Высшие силы говорят вам, будь талантлив. Позволь нам даровать тебе талант, чтобы ты мог делиться своими способностями с окружающими. Высшие силы с вами, они даруют вам какой-то талант. Либо вот это вот хобби будет вам приносить больше уже дохода. Так, ангелы-хранители, ну, примерно то же самое говорят, найди свое предназначение. Никто и ничто не смогут помешать тебе наслаждаться своим жизненным предназначением. И предки рода говорят, будь честен. Смотри на мир честными глазами, ибо правда побеждает все страхи. Вот. Кто живет в дьяволе, а дьявол это страх. Отказываемся, да, не боимся, идем вперед с открытыми глазами и верим, что высшие силы с вами, ангелы-хранители всегда с вами, они вас оберегают и ведут в правильном направлении. Вот. Ну, на этом я закончу. Всего хорошего. Обращайтесь за личными раскладами. До свидания.